когда Елена впервые вошла в дом своей свекрови. Она уже знала, легкой жизни ей не видать. Светлана Петровна, женщина строгих взглядов и непоколебимых убеждений, смотрела на нее как на временное явление. «Девочка, ты понимаешь, что мой сын не просто мужчина. Он основа этой семьи, глава, кормилец. И ты должна быть ему достойной женой», — говорила свекровь, разглядывая Елену с ног до головы. Елена кивала, понимая, что спорить бесполезно. Но в ее сердце зреет тихий протест. Они с Игорем любили друг друга. Он был мягкий, добрый, но слабый перед матерью. Светлана Петровна контролировала все. Что Елена готовит на обед, во сколько они ложатся спать, даже как она складывает полотенце в ванной. Но Елена терпела. Она знала, ради любви иногда приходится сжимать зубы. Прошел год. И вот однажды, за ужином, когда вся семья собралась за большим дубовым столом, разговор зашел о работе. «Игорек у нас молодец. Работает, старается. Вот только зарплату бы ему подняли», — сказала Светлана Петровна, гордо глядя на сына. Елена, устав от вечных похвал, решила немного пошутить. «Да уж, мама. Если бы вы знали, кто у нас в семье на самом деле зарабатывает, вы бы удивились», — с улыбкой сказала она, отпивая чай. В комнате наступила гробовая тишина. Светлана Петровна замерла, как будто кто-то облил ее холодной водой. «Это что сейчас было? Ты хочешь сказать, что Игорь не содержит семью?» С возмущением произнесла она. «Я ничего не говорю, мама. Я просто пошутила», — спокойно ответила Елена. Но свекровь не унималась. «Ах, пошутила. Вот такие вот шуточки приводят к разводам. Мой сын — достойный мужчина. Он работает с утра до ночи. А ты сидишь дома и строишь из себя королеву». Елена почувствовала, как ее сердце стучит все сильнее. Слезы подступили к глазам, но она сдержалась. «Мама, вы правы. Игорь действительно много работает. Но, возможно, вам стоит узнать всю правду». И тогда Елена встала из-за стола. Взяла со стола свой планшет и включила презентацию. На экране замигали графики, таблицы, фотографии. «Это что такое?» — удивленно спросила свекровь. «Это моя компания, мама. Год назад я открыла свое дело. Дизайн-студию интерьеров. И сейчас мы работаем с крупнейшими застройщиками города». Светлана Петровна побледнела. Она не верила своим глазам. Игорь помогал мне с бухгалтерией. А я работала ночами, чтобы построить этот бизнес. Мама, вы даже не подозреваете, что половина элитных квартир, в которых вы бываете, оформлены моими руками». Наступила пауза. Светлана Петровна молчала. Даже Игорь не знал всей масштабности успеха своей жены. «Елена, почему ты никогда не говорила?» — шепотом спросил он. «Потому что я не хотела создавать конфликт. Ваша мама всегда считала, что жена должна быть тихой тенью мужа. А я не хотела рушить ее иллюзии. Но, видимо, пора было это сделать». Светлана Петровна опустилась в кресло. Ее лицо побледнело. Но спустя минуту на нем появилась странная улыбка. «Значит, моя невестка. Деловая женщина? Кто бы мог подумать? Ну что ж, придется привыкать к новому укладу жизни». В этот вечер за столом больше не было упреков. Впервые за долгое время. Светлана Петровна посмотрела на Елену с уважением. Прошло несколько месяцев. Теперь семья собиралась вместе не только за ужином,
но и обсуждала бизнес Елены. Светлана Петровна даже начала интересоваться дизайном. Читала журналы. И иногда советовала Елене новые идеи. Но главное, в ее взгляде больше не было презрения. Только гордость. И все это произошло после одной шутки, которая вскрыла правду. Так закончилась война между свекровью и невесткой. Они поняли, уважение строится не на громких словах, а на делах и честности.